Добрый день, с вами компания Мебель Оренбурга. Сегодня хотим вам представить новинку – декоративный портал для камина. Данное изделие запущено в линейное производство в нашей компании и отправляется по всей России с доставкой. Некоторые клиенты перед Новым годом уже успели стать счастливыми обладателями данного портала. Декоративный портал представлен в размерах шириной 102 см, высота 98 см, глубина 35 см. Декоративный портал представлен в 4 расцветках. Это белый цвет, в цвете темный орех, а также в цветах графит и дуб-ватан. Данный портал изготавливается полностью из МДФ, покрытый пленкой ПВХ, поэтому он является очень тяжелым таким и добротным изделием. Стоимость изделия составляет 15 700, срок изготовления 7-10 дней. Для заказа данного портала обращайтесь к нам в салон по адресу улица Березка, 2/5. Для жителей других городов оставляйте заявки, и в режиме онлайн мы их оформим, соответственно, и отправим вам изделие в разобранном виде транспортной компании.